Всем привет! Сегодня у нас 24 сентября, четверг, и мы с вами традиционно в Можайском районе Московской области на 141 километре Минского шоссе в окрестностях села Семеновское. Цель наша та же традиционная – грибочки. Недельку назад мы с вами набрали ведерочко грибов, но затратили в 2 раза больше сил и времени, чем 2 неделями ранее. Убедились, что количество грибов сократилось. Кроме того, видели, что начался жор у слизней. Больше всех пострадали белые грибы, которым и без того было нелегко, потому что целыми полянами обнаружили тухлячки, так называемые. Кто порадовал, это лисички и подосиновики. Погода шепчет, лес приобретает все больше желтых, багряных оттенков. Красота, да красота, конечно. Если еще мы выйдем с грибочками, будет двойное счастье. Правильно? Правильно. А что изменилось за неделю? Пойдемте посмотрим. И снова у нас огненное начало. Прям вот машина стоит. И кто у нас здесь? Подосиновик. Иди к нам. Вот такой подосиночек открывает нашу сегодняшнюю тихую охоту прямо со входа. Он идеально чистый. Режется, аж хрустит. Класс. Вот и пахнут они. Слушайте, здоровское начало. Неужели повторение истории? Белый гриб. Можно даже не смотреть. Вот так, видите? Изъеден наглухо. Так, подосиновая сказка осени у нас продолжается. Один красавчик стоит. А вот здесь еще парочка. Видите? Раз, два. Один. О, жиробасик. Ух. Ты теперь. Юху. Вот такая тройка, могучая кучка. Идеально чистая. Пар идет, видите? Режь их, как будто они из холодильника. Прям хрустят такие огурчики. Вот это, наверное, самый лучший момент осени. Прям хруст под ножом. Красота. По белым, похоже, за неделю ничего не изменилось. Смотрите, обслюнявлен, поеден. И кто-то еще наложил на него сверху. От удовольствия, видимо. Ну, он разламывается весь. Да. Ой-ой, какой слоник. Вот просто слоник. И такой он уже все. Понятно, да? Вот тренд. И очередной красноголовый подарок осени. Посмотрите, какой. Так, вот. А вот еще один подарок. Белый. Белый. Не знаю, насколько он хорош будет. Что-то, ну, как и все. Вот тут все видно. Так, а вот еще 2 подарка осени. Оп, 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 оп. Вот такие 3 красные шапочки. У этой красной шапочки ножка отвалилась. Посмотрел. Видите, ножка не пойдет. Давайте шляпу. Оп. А шляпа чистенькая. Бахрому уберем. И наша. Давайте вот этих 2 тоже под шляпу. Чистюля. Чистюля. И этот то же самое. Белый вот то, что показывал нога, изъедена в хлам. Ну вот видите, шляпка. То есть ловить сразу видно, что нечего. Ну, с такими красноголовыми ребятками, что нам расстраиваться, правильно? Ура! Посмотрите, все-таки они существуют. Белый, более-менее похожий на белый. Оть. Погрызан, конечно, но хоть на гриб похож, да? Давайте проверять. Случилось чудо. Мы нашли белый, похожий на белый. Конечно, тоже не без изысков, да, не без дизайнерских ухищрений. Слизни, но тем не менее. Давайте проверим. Сейчас раз и хороший вообще и внутри, да? Ну что-то он так вот мягко. Ну да, мягко он, потому что он его в итоге вот так убрали мы ногу. И вот такие кусочки, 3/4 шляпы достаются нам. Все равно хорошо. Из того, что вот так видишь, прям хоть что-то от белого. Подберезок что-то не видать. Странно. Прям попрятались, наверное. Ага. А вот подосиновик. Видите подосиновик?
Прям вот ровно на него камеру поставил. Смотрите. Не маленький. Вот такой. Спрятался как. Осенняя маскировка у них. Все. Ну такой что-то он. Пым. Ой, ну нога может достать, шляпа точно нет. Это гриб. Я так думаю, что был. Был это белый. Вот такой, да, он уже прям... Смотрите. Да уж. Наконец-то. Вот он, редкий по меркам сегодняшнего дня гриб. Это подберезок. И посмотрите, в отличие от белых и подосинков, не так уж он и пострадал-то, да? От слизней. И к нам гнутыш, где там нога тут. Вот она. Подберезовик обыкновенный. А может и не обыкновенный, не знаю. Идеально чистый. Причем вот он не маленький, да? Размер-то. Но эти ребята, вот 3-я неделя пошла, как они радуют. Практически все, что находим, если в таком состоянии, отличный. Радуемся. Полный набор у нас. Подберезки есть, подосинки есть. Там белые кусочки. Это тоже, но есть. Вот. Лисички есть. Что нам еще надо? Все. И почему-то я совершенно не удивляюсь. Снова парни, которые делают работу за всех. Очередная красноголовая и красноногая масяся. Клевый. Идеально, чистенький. Обожаю этих ребят. Обожаю. Кар-кар. Слышишь ты? Грибов давай, Кар-Карыч. Светофор. Конечно, вот таких грибов мы ждем от осени. Максимально яркая расцветка, правильная форма, без художеств, слизней и прочих товарищей. Тук-тук-тук. Смотрите, бархат, прям темная шляпа, практически идеальная. Переходит нам. Первый срез вот чистый. Давайте под шляпу. Ой, класс. Наша, представляете, вот такая шляпа наша. Какой-то классная. Ну, расцветка у них, конечно. Осень. Красота. Да. Это белый опять. Очередной сопливый. Да его можно даже прям вот он отваливается. Посмотрите как. Ой-ой-ой. Честно говоря, я бы не отказался набрать ведерочко вот таких подберезовиков. Но они редкие ребята в этом году. Нет, ну не хорошая. Хорош. Смотрите, темная шляпка. Идеально чистый. Красавец. Просто красавец. Вот таких ведерка легко бы набрать, прям было. Подберезки и подосинок. С такими белыми, конечно, как сейчас. Ну вот их мало. Но все чистые. 100% попадание сегодня. Прям редкость нынешнего дня. Кто? Белый. Вот такуся. Хорошо сидит. Посмотрите. Надо же. Ой, на гриб похож. Такой относительно молоденький. Чуть его, конечно, покоцали, но... Интересно, хоть один белый нам сегодня достанется целый, нет? Давайте так. Ой, может шляпа? Да. Ой, ах, и шляпа не достанется. Проедены. Молодой, старый, без разницы. Вот такие они сейчас белые. Хотя осень, удивительно, да? Летом больше чистых собирали. Какие-то странно вообще странная осень. Это не лисы, это лисичища какие-то. Размер просто. Вон они, он помоложе есть. Посмотрите. Вот они. Ладно, берем. Как и неделю назад наш дуб. С дуплом.
с бабьёшкой там. Не скупиться на подарки. Не скупиться. И, конечно, кто это? Подосиновик. Вот такой. Белоножковый. Класснючий. Большучий. И очередной вот такой красавчик. Красноголовый. Переходит к нам. Ведерочка. Дятел прям вот тут где-то сидит, стучит. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Забирай грибы. Ой, еще один. Сейчас покажу. Дуб не отпускает, как и в прошлый раз. Вот он, смотрите, Масяся. Масяся, колбасяся. Ой, да какой, да какой, какой. Ой-ой-ой. Иди к нам. Вот такой он. Идеально чистый, поддубовый Масяся. Осенний. Клевый. Спасибо, дуб. Я его нашел. Смотрите. Очень высоко сидит. Так, ну дуб с дятлом не отпускает. В прошлый раз, говорит, тебе 3 штучки дал. Держи и в этот. Оп. Адам какой. Дятел продолжает работать. А мы смотрим вот такие 3 чистеньких, классненьких подосиночка. Как и неделю назад нам принес наш дуб. Волшебный. Без цепи, с котом на карантине. Ну вот он нас кормит. Спасибо. Вот, пойми, что это за гриб. Рядом с волнушкой. И тем не менее это белый. Снова объедешь. Такой вот он. Да. Урвал дольку белого гриба. Совместная долевая собственность. Ну, конечно, удивитесь, но это опять же кто? Подосиновик. Вот такой белоножковый. А тут вот еще один. Вот такой, а это красноногий. Красноногий. 2 идеально чистых подосиночка. Вот таких, это прям с красной ножкой. Переходит нам. Так, ну уже до боли знакомая картина. Все вот так вот с белыми. Все. Фах. Слушайте, я иду, а он за мной следом и стучит. Дай грибов. Дай грибов. Хитрюга. Это просто песня. Ох, какой. Смотрите, улитки его не трогали. Бархатный товарищ. Идеальный. Вот идеальный осенний гриб. И ко мне гриб моей мечты. Посмотрите, шляпка идеальная. Просто вот осенняя. Идеал и по форме. Идеал по содержанию. Обалдеть. Да ладно. Да правда, что ли? Белый. Белый. Что-то он такой прям... Ну вот так его тоже обработали. Надежда умирает последней. И сегодня она умирает с белыми грибами на пару. Давайте так вот его. Опа. Не понял. Ух ты, посмотрите. Первая полная шляпа, даже с частью ножки. Обалдеть можно. Вот так и такое бывает, оказывается. Нам повезло, повезло. Это сегодня прям фуку. Достижение. Вот так. Как в начале лета достижение, так и осенью. Ну, вот. Ну, стучал нам дятел все-таки белый. Нет, ну кто бы сомневался-то? Кто бы сомневался-то? Подосиновик. Смотрим, идем. Ой, какой под березочку. Ой. Вот они, редкие товарищи. Редкие и чистые. Действительно, в этом году их очень-очень мало, что удивительно. И они уже 3-ю неделю все идеально чистые, что тоже удивительно. Улитосы, походу, все белые сточили и принялись за подосиновики. Видно?
Вот режутся они. И вот такой продукт творчества улитосов. Идеально чистенький достается нам. Да, грибом-то это назвать сложно. Типа белый. Ну, они типа все такие. Увы. И очередной маскирующийся вот так в веточках деревьев подосиновик. Это форменное издевательство. Ну, вот таких ребят сколько их? 3-4 десятка вот нашел. Ну, толку. Не знаю, может шляпа. Посмотрите, да? Белые все поели, взялись за подосиновики. Тоже обслюнявленный, такой погрызный один. А вот второй, такой же причудливый. Ладно, смотрим, идем, правильно? Вот и закончилась наша очередная прогулка по лесу. Результат сегодня вот такой. Все видно. Ну, наверное, чуть больше половины ведерочка. А это о чем говорит? Что количество грибов сократилось. Потому что при тех же трудозатратах, что и неделю назад, результат в половину у нас практически меньше. Что по грибам? Белые, как и неделю назад, вижу, но взять практически нечего. При этом их стало, ну, я не знаю, раза в 3 меньше, чем неделю назад. А картина та же. Слизняки, слизняками поеденные, обсопливленные, стухшие. В итоге здесь, ну, обрезки от 2-3 шляп и одна вот шляпа шестеножки. Все. Кто выручает, по-прежнему братья подосиновики, но их тоже стало чуть меньше. И подберезки, ну, этих и так было мало, но сегодня вот качество 100% попадание. 100 из 100. И кто еще выручает, дополняет эту компанию, это лисички. Но лисички то же самое уже отходят, и то есть мы добираем остатки с былых полян. Какие перспективы? Ну, не знаю, особо-то я их не вижу. Позапрошлый год мы заканчивали сезон 26 октября, в прошлом году 10 октября, в этом году, чувствуется, мы его закончим 1 октября, то бишь через неделю. Ну, предлагаю подождать, сходим через недельку, посмотрим, и если там уж будет совсем у нас там вот так, то, ну, в чем целесообразность. Будет следующий год, будет следующий сезон, и, естественно, мы все свое наверстаем и доберем. А пока вот так. Ситуацию в лесу знаете, как провести выходные, решайте сами. Кому понравится со мной гулять, ставьте вот так, подписывайтесь, вместе веселей. Кому нет, вот так. Добра, тепла, сибирского здоровья. Пока-пока, увидимся.